Ребята, вытащили мы с кирпича кирпичный шар. Взяли две половинки, распилились, сделали две окружности, потом отцентровали, и с центра по окружности мы уже делали две полусферы. Склеили их и уже доводили две полусферы практически до идеального состояния. Пока я делал, какой-то кирпичный червь успел сделать отверстие. Ну, мы так, в принципе, ребятки, и оставим. Пусть будет. Делали с помощью вот этих рук, этого диска, такого диска, черепашки, и уже доводили наждачкой все вручную. Как вам шарик? Если понравилось, ставьте лайкосики.